Сегодня мы будем дегустировать сухпайок армии России. Первой и второй комплектации. Мы пришли в лес, как будто бы реально. Выживаем. Не где-то там дома в помещении, а вот в таких прям условиях. У нас снега просто немерено, снега больше, Снег чем по колено. выше, чем по колено даже. Да. Нам нужно будет... Разжечь костер, попить чаю. Погнали! Приятного просмотра! Итак, сейчас будет обзор на то, что мы вообще в принципе с собой взяли. Да. Помимо двух сухпайков. Итак, вот такая вот зашибенная лопата. Вот, она собирается. Чтобы чай попить, мы взяли чайник. Собственно говоря, собрали. Херенная бутылка воды. Даже две. Вот есть вот такой вот крутой фонарик. Такая херенная рация. Также кружка, чтобы это пить. Да. В комплекте, Чай пить. кстати, кружек вообще не идет. Да. Поэтому Так что, это да. неудобно, кстати, люто. Да. Вот он взял кружку. А он не взял. Да, я не взял. Ну, мы что-нибудь придумаем, потому что там много же всяких тарелочек. Первая начальная задача — разжечь костер. Да, чтобы сейчас мы было тепло. территорию подготовим, разожжем костер. Потом завтракаем. Завтрак, обед, ужин, все разложим, в общем. Да, кстати, ручки здесь вообще ненадежные. Это вот прям крайне кончено, потому что... Вот так, опа. Все. Ну, давай. Ну, давай. Что творишь, мразь, бля? Ой. У нас сейчас на улице минус 10, идет снежок. Вообще красотища на самом деле. Погода просто идеальная. Влад обрубает мох, кору, и с помощью как раз вот этого мха и коры мы будем разжигать, потому что бумаги у нас нету вообще. В общем-то, у нас из сложностей Нет бумаги, нет ни хера ничего. вообще ничего нет. Ни поверхности ровной, на которой можно что-то положить. С лопатой произошла вот такая ерунда, у нас отлетел компас. Мы пытаемся сейчас разжечь костер. Нам тут, конечно, немножечко смухлюем. В том плане, что, да, зажигалкой пользуемся. Но просто, ну, честно, это прям практически нереально разжечь в таких условиях. У нас сейчас произошла просто ужаснейшая ситуация, потому что я взял лопату и обнаружил, что здесь потерялась гайка. И все, она теперь не фиксируется. То есть, ну, она болтается. Притом она, кстати, была хорошо закручена, я проверял. Ничего мы сделать не можем, никак мы костер разжечь не можем. Сейчас, да, пришли к такому выводу, что нам нужен картон. И мы будем использовать для этого вот упаковку самого сухпайка. Потому что вот так разжечь у нас прям вообще не получается. Вот так вот вскрыли упаковочку. Такая нямка лежит вкусная. Я всегда мечтал попробовать этот сухпайок, прям очень давно уже. Видал? Витаминки. Ладно, это надо отложить пока что, потому что нам сейчас это не надо. Нам бы костер разжечь, чтобы согреться и покушать уже в тепле. Вот мы наложили вот столько уже дров. Мне это, конечно, прям очень тяжело. Я не знаю, как так, но у нас прям вообще ничего не горит. Смотри, как уже огня такие. О, прям разгорается хорошо. Короче, это просто невозможно. Мы уже сколько не стараемся. У нас ничего не получается. В общем, мы берем из комплекта спиртовую шашку, да, как она называется? Таблетка спиртовая. Таблетка спиртовая. Вот, сухой спирт. Шлёвка. Она должна долго гореть. Вот, сейчас попытаемся ей. Прикинь, сейчас она не будет гореть. Я уже ничему не удивлюсь. Мы уже вот шалаш вот такой сделали. Ну, горят же ветки. Вот эта вот кора, она уже вроде сухая. Че она все тухнет? Я не знаю. Очкошники какие-то. Так, ну в итоге у нас просто огромнейшие сложности с костром. Он вообще не горит. Ну вот, он вообще не разгорается. Влад сейчас пошел искать что-то, ну вообще сухое там, типа борщевика. Появилась такая идея. Вроде бы разгораете, все уже горит, и все. И потом затухает. Ну, то есть, ну, вообще никакого успеха у нас здесь нет. Влад сейчас идет в магазин за розжигом. А вот так у меня выглядит костер. Я еще сюда попилил несколько дровишек.
Но разжечь у нас просто никакими способами не получается. У нас изначально была такая задумка, чтобы сухпайки пробовать в природных таких условиях, настоящих условиях. Мне, честно, уже не терпится попробовать этот сухпайок. Он невероятно аппетитно выглядит. Он просто красотища. Вот. А время как бы уже такое, что у нас уже должен быть обед, а мы еще не позавтракали абсолютно. Вот. Это, конечно, очень плохо. Потому что мы, не знаю, часа 3 мы потратили на этот костер. Ну давай, пожалуйста. Я, видишь, это еще нарубил дров. Напилил. А понимаешь, он не горит. Ты понимаешь, у нас просто вообще ничего не горит. У нас даже розжиг не горит. По-братски, а? Я жрать хочу. Ну что это такое? Все это уже просто невозможно уже. Все, мы уже на исходе. Розжига нет больше, ход закончился. Мы даже розжигом целым не смогли разжечь костер. Целая бутылка розжига. Ну вот, ну есть же пламя надежды какое-то. Может, пойдем хавать, оно своим чередом уже. Давай. Просто мы его трогать не будем, оно разгорится. Тем более перчатки на себе, по закону кодекса сгорит. Что делать? Смотри, 4 пачки колец. Смотри, да. Вот заебись. Давай сейчас сначала выложим все. Достанем там снизу списочек. И дал паштет. Да. Что, не знал? Нет, я не видел. Давайте тогда сразу же все, что Вот, есть. дал 2 паштета. А концентрат сухой, скорее всего, это кисель какая-то, да? Это, не, ну это типа компота, понял? Ну, компот, кисель, что-то такое. Мясо говядина. Овощи резаные в Да, томатном вот. соусе. Пюре протертое, натуральное яблочное. О, сыр плавленый. Вот. Ема какая вкуснотища. Бекон армейский. Консервы, Украинский. консервы мясные. Ем. Пюре Они, яблочное. слышь, они прям замороженные какие-то сейчас стали. На улице не сколько уже. Вот, бекон армейский, видал? Опять концентрат сухой такой же. Салфетка дезинфицирующая. Сахар. И еще сахар. Кстати, сахара очень много положили. Сливки. Это очень Видал? круто. Ага. Это как вместо молока. А, нихера себе, какие сахары. Что это? Это галеты, да? Галеты. Чай черный, индийский. Галеты. Раз, два, три. Ема, сколько галетов. Они тут прям это... Видал? От души наложили. Жвачка. О, вот это я прям обожаю. Они так красиво выглядят. Повидло яблочное. Я его прям сейчас составил. О, вот знаешь, что такое? Паштет еще один. Знаешь, что такое? Это ты, конечно, Или не в еще воду один. бросаешь. А, и она обеззараживание. сразу обеззараживает. Да. Бабаевский. Гуляш с картофелем. Блин, я просто не могу, Влад, я сейчас не удержусь. Фрикадельки из говядины в томатном соусе. Консервы мясные фаршевые. Фарш колбасно-любительский. Так, ложечки всякие. Сейчас еще по мелочи. Каша гречневая. Чай черный раз. Чай черный 2, индийский какой-то. Жевательные резинки. 10 дрожжей, нифига себе, как много. Только сегодня. Кофе. Салфетка еще одна. Спиртовые таблетки, да. Что вдруг мы с чего начал хавать? Сливки сухие. Соль. Сахар. Перец. Сахар я уже достал. Спички. О, вот эти крутые, мегатурбованные. Это витаминка, да? Смотри, тут вот листок. Я так понимаю, вот завтрак, обед, ужин. Распределение продуктов. Итак, галеты из муки пшеничной первого сорта. 50. Что значит 50? 50? А, грамм. Да. Грамм. А здесь сколько грамм? 50 грамм здесь. Вот, раз. Галеты. Паштет нежный. Давай смотри, вот это Вот он. сделаем. 2. Каша гречневая с говядиной. Вот она завтрак. Фига себе. Каша гречневая с говядиной. Вот она. Фруктовый ягодный концентрат. А вот это вот... А, вот да, концентрат. Повидло фруктовое. Блин, какая красотища, а? Я просто не могу, реально. Шоколад горький. Это, наверное, бабаевский. Она просто в полете замерзла. В смысле в полете замерз? В натуре. Кофе растворимый. Сливки сухие, быстро растворимые. Вот он. Вот. Это для кофе. Сахар белый. Нет, сахар тут вообще от души положили. Пол витамина, дрожжи, таблетка.
Да, что это за витаминка такая? Таблетка для дезинфекции воды. Представляешь? Вот она. Слышь, у тебя что? А у меня нету гуляша. Да? Да. Положи, что ты мне сейчас потеряешь. Че, я не трогаю? Салфетки бумажные, ложка пластмассовая. Ну, в принципе, все. У нас с тобой разные вот эти, понял? Вообще разные. Ага. У тебя фрикадельки, гуляш, у меня не фрикаделек, не гуляша. Это, получается, завтрак. Давай, открывай. Ух. Так, а что сначала? С чего бы начать? С основного хавка начинаю сначала. Ну, я тоже с основной. Я напитки тогда потом сделаю вообще. А, давай, может, витаминку схаваю. Как раз пока все остальное делаю. Ну, вообще, изначально привкус ужасный. Я думаю, запивать надо. Возможно. Добрый молодец. А что, на холодный такой? Как в пруду. Распакую галеты. Я, знаешь, я вообще галеты, в принципе, хавать такие. Да кто сделал, ты ему снегу забей. Ну, в принципе, неплохо, но не такие прям твердые. Да тут портативный разогреватель. Это с костром как-то херня какая-то, да? Да. Паштет-то чётенький. У тебя что, разогревается там? Нет, да. И перчатку дымится, блядь. Видишь? Да. Так ты весь дымишься. Да? Да. Длинные ножки вниз, по-моему, да? А вот эти вверх. Приятного аппетита, кстати. Тебя тоже. Спасибо. О, спички. Водоветроустойчивые. Да ну. Короче, кратко их называют турбированные спички. Спички охотник. Фига их бы еще открыть. У меня руки замерзли, ничего не чувствую. Смогу, нет. Мне кажется, я не смогу. А как так-то? Это кончено, я не знаю, как вообще здесь А спиртовая. как они вообще это делают? Она такая вообще гладкая, она глянцевая практически. Она у меня в землю ушла. Еще горячая. Что она творит-то, мразь? У тебя течет! Йоу. Все, ставим теперь кашу гречневую. Чтоб не надувалось. Я тупой. Ну, Их же с паштетом надо кушать. Как ты его открыл вручную? да. У меня просто настолько руки отмерзли, что они вообще ничего не могут делать. Рука жопа. Вот этот паштет, знаешь, какой? Какой? Это называется паштет нежный, да? Ага. А вот этот паштет, знаешь, как называется? Паштет печеночный. Печеночный и нежный. Я, кстати, в принципе, не любитель паштета. Да, я люблю. Но сейчас он мне понравился. Я вот сейчас пробую. Нет, вот это в пайке у них как будто хавка намного вкуснее, чем. Да. Но, в принципе, ощущается как-то вкусно. Ага, особенно когда ты весь день не хаваешь. Вдруг решил похавать. А у тебя где горелка? Она под землей уже. А вот это по виду тоже на них, кстати. Ну съезжай. Можно я твой... Поставь мне твой куляш твой, пожалуйста. Какой куляш? Куляш поставь твой или... Пожалуйста, чтобы у меня кружка не съезжала, чтобы у меня чай погрел. Что поставить, я не понимаю. Куляш с картошкой. Ну, Что ты не сказал? Опа. Это под себя-то угорает. с повидлом мне не так нравится. Мне прям с паштетом просто мега круто. Чай во льду просто. Смотри, оп. Вот сметана, блядь. А я свою. Все. Галет больше нет. Блин, ну я пока тут ничего не заварю. Я тоже. Ну, давайте тогда шоколад бабаевский попробую, горький. Ну, горький шоколад. Действительно. Блин, жалко, молочный не положили. Че, надо открывать тогда? Сколько мы здесь пережили с тобой уже?
Нет, что, вот единственное, что не нравится, что погода какая-то холодная слишком. Запашок-то какой, а. Я смотрю, тут миско есть. Блин, по-моему, еще замороженное оно. Тогда пока что испробую жевательную резинку. Так вот они выглядят. А что, как? Ну, я сначала первый вот, я ее раскусил, она прям развалилась. Твердая прям. Но сейчас нормально, вкусно, кстати. Я вот из старых видосов помню, раньше, по-моему, там ментосы прям были. Прям от ментоса именно. Ну, да. Да. Они были в индивидуальной упаковке. Ну да, но прям там логотип ментос был. А сейчас А сейчас у нас все на масли какие-то. У тебя ложка. А, нет. Мне показалось, она перегнулась, уже согнулась вся. Почему он не горит? Почему он не горит? Ты понимаешь, сейчас как охеренно было бы, если бы он горел? Так вот, а он не горит. Нам бы очень тепло здесь было сидеть. Все уже там. Ну, сверху, конечно, плохо прогревается. Все, пробую гречку. Ну, гречка как гречка. Ничего сказать не могу. Мясо тут есть, но его мало, в принципе. Прикинь, когда это 5 часов назад, когда это все только начиналось. Было Все радостные были. А сейчас что, не радостные? Радостные, но холодные. Дай-ка мне кофейку сделать. М? Что это? А, да? Не, ну ладно, я пошутил. Да я и не против был бы. Хочу кофейку заварить. Вот кофе. Но сначала кофе добавлю. Так вот оно выглядит. Сливки. И вот еще сахара. Я знаешь, что боюсь больше? Че? У меня же и так... А, точно, у тебя же, да, вообще. А что ты тогда просто так тратишь? Да, мы-то у него одну спиртовую... Мы-то у него одну спиртовую вообще использовали для костра. Он еще говорит, да хватит, там запасом. Нет, запасом я не говорил. Ты говорил, у тебя там специально для костра. Было бы хорошо, если было специально для костра. Было бы хорошо. Оцени. Вкусно. Ох, какая мяска. Ну вот, другой. Дима, что тут такое пахнет? Что там жарится, я не понял. Ни хрена, как она горит. Посмотри, как она палит прям. Она не хочет ни хера падать. Ну придумай что-нибудь. Да что я придумаю-то? Подожди. Ну хлебни. А ну хлебни, я сказал. Ну, Прохладно еще. Короче, кофе, в принципе, пойдет. а как ты инструкцию вообще здесь? Ну, нормальное кофе, да. Подожди. Все, сейчас я буду смотреть по инструкции, что у нас там идет к обеду. И буду рассортировывать. Галеты армейские из муки пшеничной обойной. О, как? Они что, разные, что ли? Ну вот она как раз обойная. Фрикадельки из говядины в томатном соусе. Красавчики. Хочешь? Рагу из овощей. Мне, скорее всего, это не понравится, я уверен. Да, давай я тоже. Ну ладно, попробую. Фруктовый ягодный концентрат. Опять та же самая штука. У нас из-за того, что всего один стакан, это мега неудобно делать прям. Вот, я не знаю, буду делать. Чай черный. Вот, чай черный. Сахар белый. А что, обед самый бедный какой-то, заметил? Да, кстати, обед самый бедный. Салфетки бумажные, ложка пластмассовая. Ну, все там, дальше, по стандарту. Вот как в целом выглядит весь обед. Не могу, не пользуюсь торможем. Кстати, завтрак, по-моему, реально богаче выглядел в целом. И завтрак уже самый богатый, обед самый чмот. Хотя, по идее, наоборот должен быть. Блин, вот бы костер был, тут еще на фоне было бы так красиво. И красиво было, да красиво-то похер красиво. Тепло было. Иди нахуй! Я приступаю к приготовлению фрикадельки из говядины в томатном соусе. Фрикаделька, говядина. Сейчас буду пробовать вот эти вот галеты из муки пшеничной обойной. Смотри. Все, теперь у нас есть цвет. Зацените, какая красивая.
Какая четенькая. Это что, это икра кабачковая, да? Да. Вот эту ерунду надо попробовать. Но я вот прям на 100% уверен, что она мне не понравится. Но мне уже не нравится. Мне даже чисто по запаху не нравится, потому что я вообще не люблю овощи. Вообще мне не нравится. Овощи любить надо. Фрикадельки у меня вроде приготовились, они такие теплые. Сгорела, кстати, спиртовая таблетка. Почему я путаюсь постоянно с этим ножом? Не растаяла, что ли, до конца? Я немножко не было. Тоже? Сейчас попробую. Вообще вкусно. Мне нравится. Фрикадельки прям четкие. Нифига себе. Вот такое охеренное радио. Да. Вот человек, который паркуется на 2 места сразу. Надо что-то с ним делать. Ну надо же. Его надо в тюрьму сажать. Сразу, блин, в 2 камеры. Так, что у нас на ужин? Я сейчас не буду смотреть список. Вот все, что осталось, это по факту ужин. Так, гуляш с картофелем, сыр плавленый. Вот это вообще четко, кстати. Бекон армейский. Пюре протертое. Ну, кстати, натуральное яблочное, да. Галеты 2 пачки. 2 пачки галет. Концентрат персиковый. Опять та же самая штука, да. Фарш колбасный, любительский. Сахар. Пачка салфеток. Чай. Ужин в общей сложности, ну, вот так вот и выглядит. Он самый насыщенный. Здесь целая куча пюре, плавленый сыр, вот это все. Все, ставлю гуляш с картофелем на разогревалку. Сейчас буду пробовать плавленый сыр и галеты. А напитки я больше делать не буду, потому что у нас, во-первых, 1 стакан, во-вторых, уже время поджимает. Но вообще, в целом, эти пайки, это как, ну, домашняя еда просто. Вкусно. Ну, вкусно, да, на самом деле вкусно. У меня вообще ни к чему претензий нет. Просто что-то я люблю, что-то не люблю. Куда столько плавленного сыра, ё-моё. Его ж прям реально много. О, посмотрите, какая темень уже на улице. Сейчас там фонарик еще светит. На камере вообще не так. В жизни гораздо темнее уже. Мы уже почти все собрали. У меня догревается гуляш с картофелем. И костер, который мы так и не разожгли. Правда, Влад? Да. Ага. Там курожиков садили и не разожгли. Блин, вот такие вот мы инвалиды. Да, ну что поделаешь? А что поделаешь? Да. Ну, выглядит вообще вкусно. Вкусно? Вкусно. Ну, это хорошо. Ну, блин, обычная домашняя еда. Тут, в принципе, все вкусно. Просто главное, ну, любишь ты это или не любишь. Тут в этом весь вопрос. Руки все замерзшие, мы все замерзшие. Я предполагал, что может не так жестко будет, потому что у нас, ну, всегда греться будем от костра. Я тоже У думаю. нас костра ни хера нет, мы что Да. погреть, максимум только руки можем. Да. Это Ух прям ты, хера, максимально... я трясусь уже. Вот. Прям херовая ситуация. На улице минус 10, а у нас... Да, как на минус 10 град. Интересно. Короче, уже просто все замерзло. Ну, в общем-то, я доел, да. Мы все съели, там оставшееся заберем домой. Потому что все вместить нереально. Ходит. Видите, Влад сказал, хер поймешь, что здесь происходит. У нас был уже град только что. Теперь О, снова пошел снег. снег. О, видите? Ну, вот так вот. Все, обзор сухпайков Был. был. Да. Да, всплыл. Протестили. Да. Вот в таких вот условиях. Холодных, Настоящих, зимних, да, все холодные. таежных условиях. Да. Вот наш красивейший костер, Который горел нас, все время. который нас согрел. Воду нам И сожрал раскипятил. целую пачку розжига. Да. Да. Такой вот По красивый чесноку костер. загорелся. Спичку бросаешь, он вспыхивает сразу. Сухпайки были вкусные, Да, реально, четенькие, всё зачетные. очень вкусно. Сытные, питательные, четенькие. В принципе, неудобно, что благодаря нашему холодному костру мы остались холодные и могли погреть только ручки. Но зато не голодные. Ну да. Правда, без чая. Да, без чая. Но мы не смогли все показать, это просто невозможно. И в таких условиях нереально. Если все получится, летом будем переснимать. Да, кстати, еще раз заснимем нормальный обзор в летних уже условиях. Вот так вот. Ну все, наверное, на такой ноте можно закончить Да. видео. Вы были на канале БДР. Всем спасибо за просмотр. Всем спасибо за просмотр. Подписывайтесь на канал, ставьте лайки. Стараемся для вас, для себя, для нас, для вас, для брата, всех, с вас. для всего мира, для всей Да. страны, для всех стран. Да, Да. да.
Все. Всем удачи. И Всем пока. пока. Да, чё? Спасибо.